Ну а сейчас мы с коллегами расскажем о главных событиях в экономике, спорте, стране и мире, которые произошли за первую половину дня. Начнем с новостей валютного рынка. Итак, на сегодняшний день курс рубля к иностранной валюте, установленный Центробанком, составил за доллар 64 рубля и 29 копеек, а евро 70 рублей и 38 копеек. Что касается обмена валют в столице региона городе Якутске, то сегодня позиции по покупке выгоднее всего Восточного 64 рубля 23 копейки, а продает выгоднее всего Россельхоз за 64 рубля и 51 копейку. Такая же ситуация и с евро. В покупке лидирует все тот же Восточный 70 рублей и 3 копейки, а продажа у Россельхоза 70 рублей и 40 копеек. Двигаемся далее к другим экономическим событиям. Основные российские ипотечные банки приступят к раунду снижения ипотечных ставок до конца 2019 года. Такое мнение высказал генеральный директор Дом РФ Александр Плутник, выступая на коллегии Минстроя России. Цитата: «Большинство банков до конца года проведут еще один цикл снижения ипотечных ставок, и она будет соответствовать тем ожиданиям, которые были при подготовке национального проекта, то есть 8,9%. Минстрой России совместно с депутатами Государственной Думы и экспертным сообществом прорабатывает создание единой электронной базы персональных данных лиц, оплачивающих коммунальные услуги. После необходимой доработки платформы для базы данных может стать государственная информационная система ГИС ЖКХ. В ней содержатся сведения обо всех управляющих компаниях, большинстве жилых домов, ТСЖ и ЖСК, а также поставщиках ресурсов и всех профильных органов власти. Участники рынка давно говорят о том, что в стране отсутствует единый механизм сбора информации о жильцах. Вопрос о том, какие сведения должны быть в базе, сейчас обсуждается. Бюджет Министерства внутренних дел России в 2020 году может превысить 1 триллион рублей и станет самым большим среди всех силовых структур. Это следует из приложения к законопроекту о федеральном бюджете на следующие 3 года. Более подробная информация у моей коллеги Нюргуяны Ивановой. Нюргуяна, расскажи, пожалуйста, кто из силовиков больше всего получит денег? Василий, в целом увеличится финансирование всех силовых ведомств. На втором месте после бюджета МВД оказалась Федеральная служба войск Нацгвардии с бюджетом в 149 миллиардов рублей. И на третьем месте получается бюджет МЧС России, который составит 180 миллиардов рублей. В эфире новости экономики на Якутия-24. В студии работает Нюргуяна Иванова. Проект программы льготного ипотечного кредитования дальневосточников передан на согласование в правительство России. Оно определит организацию, уполномоченную на осуществление сбора заявок и отбор потенциальных участников. Напомним, президент России Владимир Путин в начале сентября сообщил о запуске специальной ипотечной программы на Дальнем Востоке для молодых семей со ставкой под 2% годовых. Сообщалось, что данная программа будет запущена уже в этом году и распространится на первичный рынок и индивидуальное жилье. Позднее Путин поручил правительству в срок до 15 декабря продумать субсидирование такой ипотеки. Российская Федерация готова реструктурировать долги регионов перед бюджетом на 75 миллиардов рублей. Об этом заявил министр финансов Антон Силуанов. Сейчас готовится предложение по облегчению бремени по возврату кредитов регионами перед Российской Федерацией. Отметим, что на следующий год субъекты должны вернуть 75 миллиардов рублей бюджетных кредитов. По словам главы федерального Минфина, долги будут реструктурированы при условии, что эти деньги будут вкладываться в развитие, в новые проекты, в инфраструктуру, которые реализуют регионы. Правительство Российской Федерации направит дополнительно более 1 миллиарда рублей в Центры экономического роста Дальнего Востока. Финансирование из федерального бюджета на реализацию социальной инфраструктуры получат Бурятия, Забайкальский край и Амурская область. Так, Бурятия до конца 2020 года реализует 18 мероприятий, в числе которых капитальные ремонты в учреждениях здравоохранения, образования, культуры и спорта. Отмечается, что Забайкалье получит более 34 миллионов рублей на ликвидацию последствий природных пожаров, произошедших в этом году. В Амурской области в этом году запланирована реконструкция отделения анестезиологии и реанимации, а также закупка медицинского оборудования для Амурской областной клинической больницы. Арктический район не может наравне с другими участвовать в распределении бюджетных средств, и ему нужны преференции. Об этом заявил глава Якутии Айсен Николаев в интервью российской газете. По его словам, стратегия социально-экономического развития арктической зоны Якутии на период до 2030 года уже разработана и будет принята до декабря. Глава республики также добавил, что дал распоряжение всем министерствам о выделении отдельного арктического направления во всех госпрограммах, которые реализуются сейчас в Якутии. Напомним, в регионе принимаются конкретные меры
меры по поддержке жителей арктических районов, отменены транспортные, имущественные и земельные налоги. Также якутская Арктика расширилась с 5 до 13 районов. Сахатранснефтегаз сдвинул завершение модернизации якутского газоперерабатывающего завода на 2020 год. Напомним, к ней приступили в июле 2018 года. Общая сумма вложений составит 1 миллиард 600 миллионов рублей. Как сообщили в компании, в настоящее время на газоперерабатывающем заводе идет масштабная стройка. Он расширяется. В будущем году здесь будут введены в строй новые объекты. Отметим, что ранее предполагалось ввести их в 2019 году. Первым основным объектом является резервный узел редуцирования, который должен полностью заменить существующую газораспределительную станцию. Вторым объектом является пункт налива сжиженных углеводородных газов. Он введен в эксплуатацию в апреле текущего года. Третий объект – это технически перевооруженная газофракционная установка, в том числе здание турбодетандерной установки, которая позволит искусственно охладить природный газ до минус 95 градусов Цельсия, что существенно увеличит производительность. Алроса и Росимущество подписали договор о продаже смоленского завода «Кристалл». В результате совершения сделки в бюджет Российской Федерации поступит 1 миллиард 886 миллионов рублей. Работа над сделкой проходила почти 2 года. Ее закрытие может состояться в первой половине октября. По словам заместителя генерального директора «Алросы» Алексея Филипповского, после этого начнется разработка плана интеграции завода в периметр компании. Напомним, наблюдательный совет «Алросы» на заседании 24 сентября одобрил покупку у государства 100% акций «Кристалла». Ранее премьер-министр Дмитрий Медведев подписал распоряжение о передаче 100% акций завода «Алроси» «Кристалл». «Алроси». «Кристалл» является единственным в стране производством полного цикла по обработке драгоценных камней всех размеров. Компания «Алмазы Анабара» по итогам промышленного сезона этого года добыла на 200 тысяч карат алмазов меньше, чем в 2018 году. Снижение составило 3,7%. Напомним, за сезон сотрудники предприятия добыли 5 миллионов 200 тысяч карат алмазов. Промывочный сезон в 2019 году длился 3,5 месяца. Отмечается, что из подсчета объема добытых алмазов компания исключает сверхкрупные кристаллы весом от 51 карата до 83 карат. Всего компания имеет 20 лицензий на геологическое изучение и добычу алмазов в Анабарском, Оленёкском, Булунском и Мирнинском районах Якутии. Это были все новости экономики к этому часу. Василий, спасибо тебе, слово. Нургена, спасибо тебе за информацию. Держи нас в курсе событий. А мы переходим к другим новостям, которыми заполнилась первая половина дня. И вновь дороги Нерюнгри. Как продвигается капитальный ремонт одной из центральных улиц города посредством прямой связи? Об этом расскажет наш корреспондент Александра Цыбикова. Александра, здравствуй. Ждем подробностей. Здравствуй, Василий. Начну с предыстории капитального ремонта дороги. Вообще в городе Нерюнгри не осуществлялось с момента его постройки. Это порядка 40 лет. На протяжении последних нескольких лет нерюнгринские власти просили софинансирования у республиканского бюджета. И вот, наконец, в этом году нам выделили средства в порядке 70%. Это 70 миллионов рублей. И, наконец, началась работа по центральной улице города Карла Маркса. Она общей площадью составляет порядка 19,5 тысяч квадратных метров. Рядом со мной начальник отдела дорожно-транспортного хозяйства и благоустройства города Нерюнгри Антон Тишков. Антон, скажи, как завершился первый этап капитального ремонта? На данный момент первый этап еще не завершен. У нас строительство, у нас идут еще работы, ведутся. На данный момент у нас уложено порядка 8 тысяч квадратных метров. Это тротуарные и подходы к пешеходным переходам. Также у нас уложено порядка 6 тысяч квадратных метров дорожного полотна, 2 слоя. Также, я знаю, бордюры, да? Да, в этом году у нас произошла полная замена бордюров и поребриков на тротуаров. Это порядка 9 километров. Когда планируется начало второго этапа ремонта и вот в следующем году, я так понимаю, правильно? Да, на данное время у нас идет подготовительная работа к следующему этапу, уточнение работ и проектирование ливневой канализации, которая будет у нас со стороны Дружбы народов к улице Карла Маркса. Улица Карла Маркса. Понятно. Вот скажи, а неосвоенные деньги, бюджет, это перейдет на следующий год или как заново надо будет участвовать? Должно быть с переходящим на следующий год. После завершения всех уже будет полностью оплата. Но в этом году мы планируем освоить порядка 75% от выделенных средств.
Спасибо, Антон. Спасибо. Александра, такой вопрос. Василий? Скажи, какие сроки установлены по окончанию муниципального контракта? Когда муниципальный контракт закончится? Сроки муниципального контракта будут продлены до 1 сентября 2020 года. И более 50% работы уже выполнено. Так что я думаю, что, скорее всего, подрядная организация уложится в сроки, если будет работать такими же темпами. Василий, на этом у меня все. Да, Александра, спасибо. Я напомню нашим телезрителям, что на прямой связи из Нерюнгри, столицы Южной Якутии, была моя коллега Александра Цыбикова. Переходим к обзору чрезвычайных происшествий. У жительницы Мирного мошенники похитили 19,5 тысяч рублей с банковской карты. В полиции 36-летняя женщина рассказала, что произошло все после звонка неизвестного мужчины. Подробнее о том, как мошенники обманули доверчивую жертву, расскажет мой коллега Юрий Осипов. Юрий, здравствуй. Как мошенники умудрились снять деньги? Здравствуй, Василий. Мошенники воспользовались очень популярным методом. Они позвонили женщине и представились сотрудниками банка. Они сказали, что с ее счета были списаны деньги и что необходимо уточнить баланс. Для этого ей нужно сообщить всю информацию по карте, что она и сделала. И они без труда сняли с ее счета деньги. Здравствуйте, вы смотрите обзор чрезвычайных происшествий, в студии Юрий Осипов. Деньги могут застить глаза, даже если потенциальный преступник ранее не думал о правонарушении. Так, ленские полицейские раскрыли кражу женской сумочки. К ним обратилась молодая девушка и сообщила, что в ее сумке находилось около 30 тысяч рублей. Личность подозреваемого установили довольно быстро. Им оказался 25-летний, неоднократно судимый мужчина. Похищенная сумка была обнаружена и изъята в его квартире. Выяснилось, что потерпевшая с подругой отдыхала в компании в доме подозреваемого. Вечером девушки ушли, но вскоре поняли, что обе забыли свои сумки в чужой квартире и вернулись за ними. Подозреваемый вернул забытую вещь подруге потерпевшей, а заявительнице сказал, что второй сумки он у себя не видел. Как оказалось впоследствии, на самом деле мужчина нашел в чужой сумке деньги, которые украл, и решил, что сумку теперь возвращать просто глупо. Похищенные деньги он успел тут же потратить на алкоголь и продукты. Также кражу денег раскрыли в Усть-Алданском районе. Вор украл деньги пенсионера из коровника. Пожилой мужчина рассказал полицейским, что на время сварочных работ в доме временно хранил сбережения в коровнике. А когда проверил свой тайник, то увидел, что он пуст. В ходе опроса полицейские выяснили, что за последнее время к нему во двор никто не заходил, кроме соседа, который приходил ненадолго в гости, чтобы забрать свой долг. Сотрудники полиции разыскали его. Им оказался ранее судимый 43-летний мужчина, работающий трактористом. По словам подозреваемого, во время своего визита он заметил, где сосед прячет деньги, и там же принял решение их украсть. Сделав вид, что ушел домой, он дождался, когда потерпевший зайдет в дом, незаметно проник в коровник и совершил кражу. После чего он сразу же отправился в другое село, где раздал свои долги и закупился алкоголем и продуктами. Человеческая жадность не знает границ. Так житель Якутска вынес бытовую технику из арендованной квартиры. В полицию обратился местный житель, который рассказал, что сдал посуточно в аренду квартиру на 6 дней. Но в оговоренный срок арендатор перестал выходить на связь. Тогда мужчина приехал в квартиру и обнаружил пропажу бытовой техники. 34-летнего мужчину нашли. Как выяснилось, в ходе разбирательств он решил уйти в длительный запой и специально для этого посуточно снял квартиру. Но перед тем, как выехать, видимо, решил компенсировать потраченные деньги и прихватил с собой бытовую технику. Украденный холодильник, стиральную машину и телевизор он продал, но в настоящее время имущество изъято и будет возвращено законному владельцу. За спланированный запой нерадивому арендатору грозит до 5 лет лишения свободы. Траулер «Бухта-наездник» из Мурманска затонул в порту Тромсё в Норвегии. Этому предшествовал сильный пожар на корме судна. Норвежские власти сообщили, что в баках было примерно 200 тысяч литров дизельного топлива. Подробности в следующем материале рассказывает Сергей Берец. Рыболовное судно «Бухта-наездник», принадлежащее российской компании «Мурманский траловый флот», затонуло в норвежском порту Брейвика рядом с Тромсё. В среду на борту вспыхнул пожар, по предварительной версии, во время сварочных работ. Экипаж, 29 человек, был эвакуирован. 12 из них отправлены на медицинское обследование. Документы рыбаков сгорели. Российское консульство помогает их восстановить. Пожар продолжался почти сутки. Пламя удалось потушить, но судно легло на левый борт у причала. Полиция оцепила 300-метровую зону вокруг места происшествия. Из нее были выведены 92 человека.
По данным портовых властей, в баках траулера содержалось 200 тысяч литров дизельного топлива. Произошла ли утечка нефтепродуктов и каковы ее масштабы, предстоит выяснить. Бухта-наездник зашел в Тромсё для ремонта и смены команды. Это была рубрика «Чрезвычайные происшествия». Берегите себя. Василий, на этом у меня вся информация. Благодарю тебя и наших телезрителей за внимание. Увидимся в следующем выпуске. Юрий, благодарим тебя. Это был наш обозреватель чрезвычайных происшествий Юрий Осипов. Мы переходим к другим новостям. В Мирном сегодня проводят День приема граждан. Жители алмазной столицы с 14 до 18 часов могут обратиться по интересующим вопросам в органы государственной власти и местного самоуправления. В случае поступления вопросов, относящихся к компетенции иных органов, обеспечивается прием в нужном органе в режиме видео, аудиосвязи и иных видов. При себе необходимо иметь паспорт или иное удостоверение личности. Также возможно произвести предварительную запись по телефону 64 51 50. Сегодня в Якутии отмечается День государственности. Во всех муниципальных образованиях, а также в столице пройдут различные мероприятия, приуроченные этому знаменательному дню. На прямой связи с нами с площади Орджоникидзе Ульяна Шагина. Ульяна, расскажи, что сейчас происходит на площади? Василий, добрый день. Мы сейчас находимся на площади Орджоникидзе, и здесь отмечается, наверное, один из самых патриотичных праздников – День государственности республики. С утра мы уже ездили к памятнику, скверу Степану Оржакову, который сегодня также был открыт у нас в Старом городе. Памятник высотой 2 метра и 30 сантиметров открыл скульптор Афанасий Романов, который работал над скульптурой больше 2 месяцев. Напомню, что 10 октября в этом году мы отметим 120-летие государственного деятеля Степана Оржакова. Поздравил якутян с открытием памятника председатель якутского парламента Петр Гуляев. Также в Якутске в этот день возлагают цветы памятникам и других государственных деятелей. Сейчас мы находимся на площади Орджоникидзе, я еще раз напомню. И здесь прямо сейчас, в эту минуту, началось уже возложение цветов к еще одному видному государственному деятелю, основоположнику государственности Якутии, основоположнику якутской литературы Платону Алексеевичу Аюнскому. Напомним, в прошлом году мы все отметили 125-летие Платона Алексеевича Аюнского. И в торжественной церемонии возложения цветов принимают участие члены правительства, якутского парламента. И с торжественным словом сейчас выступит председатель правительства Владимир Солодов. Ну а мы сейчас узнаем, насколько у нас патриотичны наши горожане и знают ли они, какой сейчас у нас проходит праздник. Да, День государственности республики. День государственности. А что это за праздник? Ну, когда республика приобрела независимость. А в каком это было году, знаешь? Ой, я не знаю. День нашей государственности. А в каком году, знаете, да? Это было в 91 году. Николаев, когда был президентом. Поздравляю наших граждан республики, а также их таким великим праздником. Все-таки самосознание населения растет. Мы теперь, так сказать, не только суверенная, но и самодостаточная республика. Конечно, я советский старик. Всех своих земляков поздравляю с Днем Республики. Вот Платон Аюнский, Амосов, Оржаков, первое поколение наших интеллигентов боролись, что мы получили свою республику. Поэтому вот наши и вот последующее поколение мы должны быть благодарны. Так что всех поздравляю с Днем Республики. Платон Алексеевич Аюнский – один из немногих людей с многогранной душой. Он занимался и активной культурной и общественно-политической деятельностью. Как председатель правительства Якутии Платон Алексеевич Аюнский заложил те основы правления, которые актуальны у нас в республике и до сегодняшнего дня. А если вспомнить историю, День государственности отмечается не только у нас, но и во многих других регионах в разные даты. Но у нас в республике он отмечается 590
суверенитете Якутии. Этот день можно назвать поистине самым днем таким вот единения всех якутян. И по традиции в этот день возлагаются цветы, проходят различные мероприятия. В школах, к примеру, проводятся патриотические уроки. Активная молодежь с утра реставрировала памятники, а также мероприятие проходит и по округам. К примеру, с утра, ну а прямо сейчас на площади начался праздничные мероприятия начнутся, и после чего все, кто сейчас находится здесь на площади, смогут принять участие в праздничном Асохае дружбы. У меня все, Василий. Да, Ульяна, спасибо за информацию. Я напомню, что обзор празднования Дня государственности Якутии провела моя коллега Ульяна Шагина. А сейчас о самых заметных событиях, которые произошли за пределами страны. Накануне печальные новости пришли из Франции. Бывший президент государства Жак Ширак ушел из жизни в возрасте 86 лет. На протяжении десятилетий он был флагманом политической жизни страны и оказался на пике популярности в 2003 году, отказавшись поддержать вторжение США в Ирак. Рассказывает Елена Островская. Жак Ширак скончался в четверг на 87-м году жизни. Сын парижского предпринимателя начал свою политическую карьеру в 50-х. В 1995 году Ширак с третьей попытки занял президентское кресло, положив конец 14-летнему правлению социалистов. За время его пребывания в Елисейском дворце Франция перешла на единую европейскую валюту и отказалась от всеобщей воинской повинности. Срок президентских полномочий был сокращен с 7 до 5 лет. Беспрецедентную популярность на родине Ширак завоевал, отказавшись поддержать вторжение возглавляемой США коалиции в Ирак в 2003 году. Кроме того, он был первым французским лидером, признавшим роль правительства Виши в Холокосте и извинившимся перед евреями за депортацию. Однако в оценке заслуг Жака Ширака жители страны расходятся. Одни считают его великим человеком, другие – ужасным главой государства. Прекрасный президент, о котором будет скорбеть вся страна. Мы действительно признательны за те 12 лет, что он провел в Елисейском дворце. Чета Ширак – часть нашего национального достояния. Очень плохой президент. Почему? Он был занят внешней политикой и тут получил признание. Но в самой Франции он не провел необходимых реформ. И все теперь от этого страдают. Например, именно он должен был реформировать пенсионную систему. Несмотря на прозвище «бульдозер», полученное Шираком от Жоржа Помпиду за настойчивость и эффективность, его президентство запомнилось как период стагнации, без видимой модернизации как экономической, так и политической системы. Серьезный урон был нанесен репутации Ширака в 2011 году. Бывшего президента признали виновным в мошенничестве и растрате общественных средств и приговорили к 2 годам условно. Он стал первым французским лидером, представшим перед судом после главы правительства Виши маршала Анри Филиппа Петена. Штат Оахака на юге Мексики принял исторический закон. Он легализует аборты на сроки до 12 недель. Единственным городом, где прерывание беременности было разрешено до этого момента, была лишь столица Мехико. Мексиканский штат Оахака в среду принял закон о легализации абортов. Южный регион стал вторым в преимущественно католической стране после города Мехико, разрешившим прерывание беременности на сроки до 12 недель. На фоне криков оппонентов парламентарии, большинство среди которых члены правящей партии Морена, проголосовали 24 за, 10 против. Сторонница легализации абортов Пилар Муриедас считает это победой. И не только для штата Оахака. Это дает надежду другим регионам, где женщины, решившиеся прервать беременность, несут наказание. Противница законопроекта Эстефания Ричи убеждена, что для одобрения подобных мер нужна была общественная дискуссия. Референдума не было. Партия Морена постоянно подчеркивала, что все должно обсуждаться, поскольку у нас демократия. Однако на этот раз людей никто не слушал.
Сам лидер правящей партии, президент Мануэль Лопес Обрадор, неизменно воздерживался от однозначной позиции по вопросу легализации абортов. Однако несколько дней назад он направил в Генеральный конгресс Мексики законопроект об амнистии для женщин, отбывающих тюремные сроки за прерывание беременности. В столице страны аборты официально разрешены с 2007 года. В остальных мексиканских штатах подобные операции до сих пор были запрещены. Австралийские спасатели используют новейшие технологии, в том числе беспилотники и искусственный интеллект, для защиты людей от крокодилов. Ранее метод был опробован на акулах, рассказывает Сергей Берец. Камеры, установленные на дроне, наблюдают за крокодилами, обитающими в реках австралийского штата Квинсленд. Если поведение рептилий будет угрожать оказавшимся поблизости туристам, аппаратура предупредит их и вызовет спасателей. Проект слежения за крокодилами с помощью новейших технологий инициировало правительство штата. Власти прибегли к опыту и услугам частной компании Ripper Group, которая успешно применяет беспилотники для наблюдения за акулами. Как это работает, рассказывает Марк Филлипс, руководитель службы управления полетами. Потоковое видео с дрона поступает в облако. Оно обрабатывается с помощью алгоритма распознавания крокодилов и буквально за мгновение передается на приложение. Наша служба быстрого реагирования получает данные за несколько секунд. Люди на месте не намного позже. Искусственный интеллект способен идентифицировать 16 видов животных с точностью 93%. Аппаратура различает крокодилов в густых мангровых зарослях. Дроны оснащены сиренами и системой голосового оповещения на нескольких языках. Они могут также доставлять спасательное оборудование, надувные плоты и жилеты. Это были мировые новости, обзор событий, которые произошли за пределами страны. Возвращаемся к новостям. В нашем регионе сегодня станут известны имена деловой игры «Министр». За звание победителей борются 110 прошедших отбор участников. Лучшие получат путевки в престижные образовательные учреждения России и мира. Кроме того, у них будет возможность войти в кадровый резерв региона. Сегодня участники игры работают над решением задач, которые поставил перед ними председатель правительства Владимир Солодов. Он поручил спроектировать образ республики в 2050 году. Работа проходит в формате форсайт-сессии вместе с членами правительства. Участники, разделившись на 4 команды, сформировали ключевые тренды, которые характерны для Якутии. В итоге они разработают проекты по развитию креативной экономики, Арктики, социальной сферы и по вопросам экологии, а также бережливому недропользованию. Лучшие проекты войдут в акселерационную программу «Министр 2.0». До конца года проекты будут доработаны, затем принято решение о том, какие проекты мы в итоге будем реализовывать, и по ним будут выделены необходимые меры поддержки, включая и грантовое финансирование, ну и самое главное, будут закреплены наставники из числа органов исполнительной власти. Поэтому очень важно, что сегодня группы в смешанном составе работают. Здесь и финалисты самой игры «Министр», и члены правительства, и представители республиканских институтов развития и компаний. Первый детский коворкинг-центр открывается в Якутске. Площадка будет работать на базе Дворца детского творчества. Там дети смогут не только знакомиться и общаться, но и создавать новые проекты, работать в группах. Торжественное открытие пройдет уже сегодня. Одним из первых посетителей стала и наш корреспондент. В эти минуты она находится в коворкинг-центре. Сарглана, здравствуй. Расскажи поподробнее, что же такое детский коворкинг-центр и чем именно будут заниматься дети. Здравствуй, Василий. Да, действительно, открытие пройдет уже сегодня, во второй половине дня. Ну а сейчас идет полным ходом подготовка к этому значимому событию. Ну, я напомню, что коворкинг-центр открывается здесь, на базе Дворца детского творчества. И он будет выглядеть вот так вот. Это уличный коворкинг-центр. И поподробнее, чем будут заниматься дети и как он будет работать, нам расскажет сейчас руководитель детского движения, юный горожанин Мария Мачитова. Мария, здравствуйте. Расскажите, как будет проходить здесь работа? Чем будут заниматься дети? Здравствуйте. У нас на базе Дворца детского творчества планируется открыть 2 площадки. Это один круглогодичный коворкинг-центр в помещении, и второй это уже уличный коворкинг-центр «Параллель 62».
и состоится сегодня его открытие. Что же здесь будет происходить? Мы планируем, что здесь дети будут встречаться, общаться, знакомиться, реализовывать свои идеи, проекты. Но, конечно же, все под таким неофициальным, но при этом кураторством все-таки педагогов. Ну вот коворкинг-центр, он уличный, не замерзнут ли дети? Сколько будет он работать здесь? Ну, уличный коворкинг-центр у нас при плюсовой температуре. Сейчас он где-то будет примерно стоять неделю, пока не придут холода. Получается, в зимнее время у нас дети будут находиться в внутреннем коворкинг-центре. Давайте зайдем внутрь и посмотрим, что же там внутри есть. И расскажите нам поподробности о наполняемости коворкинг-центра, чем могут воспользоваться юные посетители. Коворкинг-центр реализована общественной организацией «Воспитание всем обществом» при поддержке Министерства молодежи республики. Мы приобрели шатер размером 8×4, 32 квадратных метра, оборудовали его музыкальным оборудованием, оно полностью автономное, мобильное. Также приобрели столы, стулья. Как видите, шатер у нас небольшой, но у нас на 100 посадочных мест и диванчики с яркими подушками. Чтобы такой яркий акцент, да? Добавляет как-то задора, живости для этого помещения. А что делать, если, например, будет заявлено несколько групп человек, которые хотят воспользоваться коворкинг-центром, но не могут уместиться вот в этом шатре? У нас все-таки будет при плюсовой температуре, поэтому можно выносить, организовываться на площадке Дворца детского творчества. У нас здесь места много. А как можно попасть сюда, вот в коворкинг-центр? Нужно заранее записываться или же вот любые желающие с улицы могут зайти и занять здесь места? У нас в социальных сетях в Инстаграме есть официальная страница детского движения «Юный горожанин». Там у нас будет вывешено расписание. Дети могут записаться по желанию, по интересам, что им понравилось, либо сами заявиться, написать, что мы хотим во вторник с 4 встретиться с АХ-КВН командой, нужно подготовиться, либо там репетиция какого-нибудь танца, или мы хотим встретиться анимешники и обсудить, не знаю, выход какого-нибудь фильма. Они говорят об этом, мы их ставим в расписание, дети смотрят, будут следить и записываться по желанию. Да, я напомню, что уличный коворкинг-центр, вот как нам сказала Мария, будет работать только в плюсовой температуре, и поэтому есть гарантия, что дети не подхватят простуду, ну, буквально говоря. Спасибо вам, Мария, за такую подробную информацию. Ну, я хочу сказать, что реализация такого проекта стала возможна благодаря гранту Министерства молодежи в размере 500 тысяч рублей. На эти деньги приобрели вот такую вот мебель, ну и как нам показали, это яркие диванчики. Конечно же, это дорогостоящая аппаратура, светооборудование и компьютер, вот колонки, благодаря которым мы получаем здесь звуки. И всем этим, что немаловажно, могут воспользоваться сами дети, участники, посетители этого коворкинг-центра. Ну а у нас уже здесь есть первые посетители. Мы видим здесь очень ярких, красивых молодых людей. Здравствуйте. Можете, пожалуйста, представиться, как вас зовут? Меня зовут Иларионов Филаре. А чем вы занимаетесь и что сейчас обсуждаете? Мы из кружка САХ-КВН «Дворец детства». Сейчас мы обсуждаем, как будет планироваться наше выступление. А скажите, вот открывается этот коворкинг-центр здесь, на свежем воздухе. Как вообще впечатление, какие отзывы можете сказать об этом? Довольно приятная атмосфера в обществе друзей. Очень приятно. Ну, вам, наверное, как команде КВН нужны... Все зависит от количества репетиций, вам нужно постоянно собираться, какие-то мейнстримы делать, постоянно меняться своими впечатлениями, либо задумками. Вот как считаете, насколько будет полезен коворкинг-центр для вас? Ну, он будет очень полезным для нас, потому что, как вы уже сказали, нам нужно очень много репетиций, чтобы все собраться и выступить.
А есть ли уже какие-то планы вот по поводу такой аппаратуры, оборудования? Здесь все, как можно воспроизводить какую-то музыку? Насколько я знаю, у вас есть такие специальные туры в соревнованиях. Да, у нас есть такие номера, в котором используется очень много музыки. И нам, конечно, нужна аппаратура, чтобы хорошенько все отрепетировать. Спасибо большое, Иларион. Желаю тебе и твоей команде новых высот, достижений и, конечно же, побед. И надеемся, что услышим о вас еще не раз. Спасибо большое. До свидания. Я напомню, что уличный коворкинг-центр будет работать буквально только неделю, потому что уже совсем скоро наступят холода. Но не стоит отчаиваться, потому что другая часть коворкинг-центра, уже круглогодичный, будет работать внутри Дворца детства. Сейчас там проходит ремонт, и поэтому мы туда не можем зайти, идут работы. Реализация этого проекта уже круглогодичного коворкинг-центра стала возможна благодаря гранту главы города на сумму 200 тысяч рублей. Их затратили на ремонт и приобретение мебели. Также, если говорить о том, как он будет выглядеть, он будет выглядеть довольно современным. Нам уже показали этот дизайн. Яркий, минималистичный, но в то же время с очень большим пространством, где могут разместиться сразу несколько групп. Еще раз напомню, что попасть в коворкинг-центр можно по записи. Всем желающим обратиться в социальные сети, официальные страницы коворкинг-центра и движения «Юный горожанин». Ну и также все желающие могут здесь собрать своих друзей или найти новые знакомства по общим интересам. У меня на этом все. Василий. Саргалана, спасибо за столь подробный обзор. А мы двигаемся далее и переходим к новостям спорта. Сегодня в Дохе начнется чемпионат мира по легкой атлетике. В первый же соревновательный день в борьбу за медали турнира вступает Сардана Трофимова. Подробнее расскажет мой коллега Власий Сергеев. Власий, здравствуй, передаю тебе слово. И какие у якутянки шансы? Василий, здравствуй. Да, действительно, в первый же соревновательный день чемпионата в Дохе якутские любители спорта смогут увидеть выступление Сарданы Трофимовой. Стоит отметить, что Сардана, как и другие члены российской сборной, выступит под нейтральным флагом из-за продления отстранения Всероссийской Федерации легкой атлетики. И, конечно же, шансы оцениваем мы. Ждем только победы, ведь Сардана пропустила Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро, которые прошли в 2016 году. В эфире новости спорта. Здравствуйте. Сегодня в Дохе стартует чемпионат мира по легкой атлетике. В рамках первого соревновательного дня состоится марафонский забег среди женщин, в котором примет участие якутянка Сардана Трофимова. Изначально организаторы мирового первенства планировали провести этот забег днем. Однако из-за сильной жары, которая стоит сейчас в Катаре, было принято решение дать старт в полночь. Чтобы выполнить олимпийский норматив для участия в играх в Токио, Сардане нужно пробежать дистанцию 42 километра за 2 часа 29 минут и 30 секунд. Отмечу, что лучшим показателем якутянки на этой дистанции является время в 2 часа 24 минуты и 29 секунд. Попадание в финальную часть чемпионата Европы 2020 года является профессиональной целью для футболистов сборной России. Таким мнением накануне поделился главный тренер национальной команды Станислав Черчесов. После 6 туров отборочного турнира к Евро россияне занимают второе место в группе А, набрав 15 очков. Лидируют бельгийцы, в активе которых 18 баллов. Тройку лидеров 7 очками замыкает сборная Казахстана. В следующем туре соревнований команда России сыграет с шотландцами. Матч состоится 10 октября в Москве на стадионе Лужники. Сейчас мы нацелены на попадание на чемпионат Европы. Это наша профессиональная цель. Мы просыпаемся с одной целью. А как подготовить команду, чтобы обыграть шотландцев, сказал Черчесов. Футболисты Чертанова со счетом 2-0 выиграли у ЦСКА в выездном матче 7-го тура юношеской лиги. Напомню, в составе Чертанова выступает воспитанник якутского футбольного клуба «Пульс» Артем Соколов. В данный момент команда якутянина возглавляет турнирную таблицу чемпионата, набрав 17 очков. В активе самого Соколова 1 гол и 3 результативные передачи в текущем сезоне. Еще один воспитанник «Пульса» Никита Фурин помог своему Краснодару в минувшем туре одержать выездную победу над «Зенитом» со счетом 2-1. За 7 встреч чемпионата Фурин записал на свой актив 3 ассиста. Его Краснодар идет на второй строке с 16 баллами. Отмечу, что победитель турнира представит Россию на юношеской лиге чемпионов.
Сборная Словении выиграла у команды Польши в полуфинальном матче чемпионата Европы по волейболу среди мужских команд. Встреча прошла в Любляне и завершилась со счетом 3-1. Самым результативным игроком матча стал поляк Вильфреда Леон, набравший 22 очка. В составе словенцев самым точным оказался Тине Урно, в его активе 18 баллов. Ранее на стадии четвертьфинала сборная Словении обыграла действующего победителя турнира команду России. В финале, который состоится 29 сентября, словенцы сыграют с победителем противостояния между сборными Сербии и Франции. Их полуфинальная встреча пройдет сегодня. Российский баскетбольный клуб «Нижний Новгород» в гостях одержал победу над польской «Легией» в первом матче второго отборочного раунда Лиги чемпионов. Встреча прошла в Варшаве и завершилась со счетом 74-61. Самым результативным игроком встречи в составе российской команды стал защитник Брэндон Браун. В его активе 24 очка. Ответная встреча пройдет 29 сентября. Победитель противостояния выйдет в финальный этап турнира, где сыграет в группе С с немецким Бамбергом, чешским Нимбургом, турецким Газиантепом, испанским Тенерифе, греческим Перестере и победителем матча между португальской Бенфикой и черногорским Морнаром. Московский «Спартак» на своем льду одержал победу над екатеринбургским автомобилистом в матче регулярного чемпионата континентальной хоккейной лиги. Встреча завершилась со счетом 1-0. Единственную шайбу на 39-й минуте забросил нападающий красно-белых Мартин Шкарсумс. В турнирной таблице западной конференции «Спартак» идет на 6-й строке, набрав 11 очков в 12 матчах. Автомобилист по-прежнему лидирует на Западе, имея в активе 17 баллов после 11 игр. В следующем туре московский клуб на выезде встретится с омским «Авангардом», а автомобилист отправится в гости к хельсинскому Йокериту. Обе встречи пройдут завтра. К этому часу это все спортивные новости. Мы продолжаем следить за событиями в жизни регионального и всероссийского спорта. Василий, вам слово. Спасибо, Власе, за информацию. Это был наш спортивный обозреватель Власий Сергеев. Двигаемся далее. Впереди нас ждут еще 2 выходных дня. Куда пойти и что посмотреть, расскажет мой коллега Александр Хавренко. Александр, здравствуй, тебе слово. Да, здравствуй, Василий. Кино, театры и концерты жителей Якутска ждут нескучные выходные. Любители больших голливудских проектов наверняка порадует фильм «К звездам». Фантастическая драма режиссера Джеймса Грея. В главных ролях Брэд Питт, Томми Ли Джонс и Рут Нега. Главный герой картины – майор Рой Макбрайт, астронавт, который на прекрасном счету в НАСА. Он известен способностью полностью контролировать свои эмоции. Пульс Макбрайта никогда не превышает 80 ударов в минуту. И когда Земле и другим планетам Солнечной системы грозит опасность из-за выброса в космос странной высокой энергии, НАСА принимает решение отправить на решение проблемы Макбрайта. Тем более есть вероятность, что к выбросам имеет отношение его отец, пропавший много лет назад. Премьера фильма состоялась на 76-м Венецианском кинофестивале. Сейчас, по оценкам критиков, картина «К звездам» имеет рейтинг «Всеобщее признание». Могу вас уверить, ничего сложнее в моей актерской биографии до сих пор не было. Я не о съемках, а о том, как собрать все элементы воедино в цельный фильм. Невероятно деликатная работа. Добавляешь какую-то склейку, немного закадрового голоса, несколько звуков музыки, и вот уже что-то получается. При этом ты понимаешь, стоит нарушить хрупкий баланс, и все покатится под откос. «К звездам» доказал, что я многого не знаю о кинематографе, что мне еще учиться и учиться, и это прекрасно. Также на этой неделе в кино стартовал новый российский шпионский боевик «Герой». В главных ролях Андрей Петров, Владимир Машков и Светлана Ходченкова. Полковник спецслужб Родин несколько лет подряд занимался тем, что из детей, оставшихся без родителей, готовил спецагентов в секретной спецшколе. Одним из его лучших учеников был Андрей. Когда экспериментальный проект закрыли, Андрей сжег мосты, остался в Европе и старался не вспоминать о прошлом. Но однажды ему звонит отец, которого все считали погибшим. Он сообщает, что на Андрея открыта охота, но кто решил его уничтожить, неизвестно. В субботу Саха-театр приглашает на постановку классической пьесы Николая Гоголя «Ревизор». На сцене вы увидите любимых актеров в хорошо известных образах. Роман Дорофеев в роли Хлестакова и Петр Садовников в роли Городничего. А в воскресенье в Саха-театре премьера. Спектакль в постановке Руслана Тарховского «Золотой гроб» по повести одного из основателей детективного приключенческого жанра в якутской литературе Дмитрия Федорова «Таас». Действие разворачивается в 30-х годах прошлого века. По сюжету семью главного героя люди обвиняют в том, что их дед после смерти обратился в злой дух. Главный герой обнаруживает, что его дед оказывается жив, нашел веками назад спрятанный золотой гроб и сдает его властям. Этим он очищает честь своего рода. В воскресенье 29 сентября поклонников симфонической музыки приглашают в Театр оперы и балета на концертную программу «Благодарность музыке». В первом отделении вы услышите величайшее творение Петра Ильича Чайковского
увертюру «Фантазию Ромео и Джульетта», а также произведения Вивальди, Вагнера и Хачатуряна. Дирижер, лауреат международных конкурсов Николай Пикутский. Во втором отделении состоится сольный концерт ведущей солистки оперы, лауреата международных конкурсов Людмилы Кузьминой. В концертную программу включены арии из опер «Трубадур», «Бал Маскарад», «Самсон и Далила» и, конечно же, «Кармен». Дирижер второго отделения Евгений Шейко, с начала сезона приступивший к деятельности главного дирижера театра, оперы и балета. Нескучных вам выходных. Василий, тебе слово. Да, Александр, спасибо. Действительно, как ты и говорил, в эти выходные посмотреть есть на что. И в завершении выпуска о погоде в крупных городах региона. В Алдане переменная облачность, температура 4 градуса тепла, ветер слабый 1 метр в секунду. В Ленске также облачность переменная, без осадков, на термометре +2, ветер чуть сильнее, уже 4 метра в секунду. В Мирном же сегодня вовсе -1 градус, облачность переменная, но хотя бы безветренно. А вот в Нерюнгри облачно, зато +6 на градуснике, и ветер дует со скоростью 2 метра в секунду. И в столице региона, в городе Якутске, сейчас +4 градуса, солнечно, в ближайшие часы обещают без осадков. На этом у нас пока вся информация. Спасибо за внимание и до встречи в эфире.